Имя одного из основоположников чувашской драматургии Михаила Акимова Аруя хорошо известно не только в театральной среде. Михаил Филиппович стал не только первым драматургом, который написал пьесы на чувашском языке. Он был учителем, председателем колхоза. Всем сердцем он был предан своей малой родине, селу Новые Айбеси Алатырского района. Воин-учитель, драматург Михаил Акимов родился в крестьянской семье, стал участником 3 войн. Выпускник воинской учительской школы и Горьковского педагогического института. Он много лет работал учителем русского языка и литературы в родном селе. Именно в школу в первую очередь пригласили гостей, приехавших в Новые Айбеси. Артистам Чувашского драматического академического театра показали небольшой музей, где собраны уникальные экспонаты о непростом времени становления национальной литературы. Несколько лет Михаил Акимов работал в редакции газеты «Канаш», издававшейся в Казани, где из-под его пера вышли первые пьесы, написанные на чувашском языке. Вместе работал с Максимом Кошкинским и Ахином Степановичем, и с Ашмариным, и с Никольским. Максимов Кошкинский, именно он попросил, чтобы у нас были чувашские пьесы в репертуаре, потому что театр-то именно чувашский, национальный. И тогда он посоветовал Михаилу Филипповичу: не надо выдумывать что-то из головы, а надо взять из жизни сюжет. Вот так у него и появились 2 пьесы. Так прообразами главных героев постановки «Безвременная смерть» стали близкие. Родная сестра и ее муж. В пьесе «Илюк» – односельчанин. О буднях сельской жизни повествуют и другие рассказы Михаила Акимова. Но односельчане любили и уважали его не только за талант драматурга. Он стал первым председателем колхоза, организовал школу для молодежи. Сельчане решили увековечить память о знаменитом земляке. На доме, где жил Михаил Филиппович, в торжественной обстановке была открыта мемориальная доска в его честь. Изготовлена она была на средства, собранные жителями села Новые Айбеси.